Всім привіт! З вами програма ЧП. Це буде дуже цікавий випуск, тому дивіться уважно. Сьогоднішня наша рубрика про психологію. А поки вони знімають свою психологію, я покажу вам дещо цікавіше. Психологія для мене це. Здорових відносинах завжди знайдеться місце для обох людей. І враховуються інтереси кожного. Колись познайомився з одною людиною, вона мені чоловіком. Він мені сказав одну таку річ. От він сказав: Андрій, подивись на природу. От кошки коти бігають за кошками, ухажують. А потім він казав, от всі тварини, хто за ким ухажує, от так, так само людина повинна бути. Хлопець повинен Бог нас здав, що хлопець повинен бути лідером у всьому відносині. предлагати зустрічатися з дівчиною, пробити їй пропозицію і вести свою сім'ю до кінця. В стосунках обох людей здорові відносини можливі тільки тоді, коли є одна і один партнер, і інший партнер цінують їх і працюють над ними, коли вони розуміють сенс в цьому, коли вони не просто витрачають свій час, а розуміють, що це не просто емоції, не просто пристрасть, а що це річ, над якою потрібно працювати. Психолог, один з психологів Еріх Фром у нього є гарна книжка про це. І він каже, що нормальні здорові стосунки, здорова любов, яка поєднує, компонує в собі всі можливі. Якісь приємні речі для обох може існувати тільки тоді, коли обоє здорових людей, цінуючи, піклуючись одне про одного, турбуючись про інтереси іншого, не ставлячи себе на перше місце, не ставлячи свій егоїзм понад усе, а розуміючи, що інша людина так само має емоції, переживання, гарний чи поганий настрій, вони розуміють одне одного, підтримують, і тільки тоді можлива любов, тому що любов це не просто емоція, не просто миттєвий порив чи всплеск. Любов це. Постійна робота над собою і над вашими стосунками. І якщо ви проробляєте цю роботу, тоді ви не набриднете одне одному, не перестанете любити одне одного і 10, 20, 50 років шлюбу це не буде подивом. Це просто нормально. І це в природі людей. Що робити, якщо мій друг у поході травмував ногу, наприклад, зламав її. Ну, во-первых, треба. обездвижить ему конечность, которую он сломал. То есть, если это нога, то нужно наложить шину. Итак, здесь я уже заготовил жарди, угу. чтобы мы не отвлекались. Значит, допустим, у тебя снова сломана нога, угу. надо первое закрепить, закрепить можно при помощи палочек любых, которые найдены, главное, чтобы они были без сучков. Ну, чтобы ногу не кололи. Значит, нога сломана здесь. Ты сидишь, она болит. Угу. Ты можешь даже кривляться. Да, смотрите, естественно, у вас возможно и нету бинта в данный момент. С чем можно воспользоваться. В кармане. В кармане я нахожу. Вот, у меня нашелся кусок шнурка. Не знаю откуда он взялся, но он есть. Делаем максимально так, чтобы человеку не было больно аккуратно затягиваем. Тут затягивать. Вот. Угу. Да. В, том, в кармане у нас еще был пакет. Мы его разрываем. Самое. Из него тоже может получиться хорошая веревка. То есть фиксируем пакетом. Это то, что у нас есть под руками. Подручные засовы. Вот. Да. И тоже завязываем. Угу. Это то, что может заваляться в карман. Угу. Если же нога сломана выше колена и э, до таза, до тазовой кости, значит, мы можем одну ногу примотать к другой. мы фиксируем ногу к ноге. Вот. В одном месте. Вот. Здесь. И чем-то еще фиксируем в в другом месте например у вверху. вас есть еще бандана развязываем бандану и делаем то же самое делаем это выше выше стараемся зафиксировать это место то есть ногу мы примотали к ноге можно еще в одном месте перетянуть чтобы угу. как можно больше обездвижить конечность самые простые носилки можно сделать из двух кофт, угу. или куртки и кофт. То есть какая одежда. Да, какая-то одежда. Например, у тебя есть сейчас кофта. Армейская, ХБ. Так, камуфляжная. Да, камуфляжная. Что мы делаем? Выворачиваем карманы, э, вернее, рукава, рукава внутрь. Угу. делаем это вот таким образом, засовываем на жарди. То есть в рукав так уж? Да. Два рукава. Здесь в середине, так? Да. Потом делаем вот так, переворачиваем одну сторону. Ага. Это будет быстрее. И застегиваем пуговицы. Это, я так понимаю, для надежности потребно, так? Так. О, два слоя. Да, мы застегиваем все пуговицы. У меня есть еще курточка. С ней я делаю то же самое. Угу. Вот таким образом у нас получаются не широкие, но уже носилки. Вот. Уже надеющие. Сюда мы ложим потерпевшего. Угу. И два крепких бравых друга несут его дороги. А якщо, допустимо, зламана не нога, а рука, то що робити в таком випадку? Рука тот же самый вариант. Мы накладываем шину максимально аккуратно, чтобы не усугубить сам уже перелом. И обязательно нужно подвязать конечно. Одеваем на шею. И руку сюда изламаем. Да. И ставим руку сюда. Вот, и вот этот вот край мы у нас нет сегодня булавки, но есть иголка. В принципі, ага. можем выйти из положения иглой. Раз, два, и еще в одном месте. То есть мы подкололи. Вот рука вже подвязана. В принципі, в такому положенні можна вже дойти домой. Що робити, якщо порізався, чи якась рвана рана? с кровотечением хуже, особенно в лесу, потому что mm -hmm. рану надо обрабатывать. Первое это можно воспользоваться перекисью, если есть. Если же нету, обычное мыло, mm -hmm. то самое, то есть с водой промываете рану, если это туда попала грязь, и потом в зависимости от вида кровотечения вы накладываете либо тугую повязку, либо давящую. Mm -hmm. Если у вас порезан палец мы можем сделать проще. Придавить его и поднять выше головы. А для чего поднимать вверх? Чтобы кровь отошла по руке немного назад. Ага. И дала возможность ранее немножко затянуться. То есть струмень крови перестает... Да, так меньше. Угу. Венозная – это когда кровь выходит с густками, угу. пульсирующими такими. Она так больше, меньше. И темного цвета кровь. Значит, мы делаем повязку. Повязку можно сделать банданой, если есть бинт очень хорошо. Если есть еще, чтобы сверху наложить эластичный бинт, это вообще прекрасно. <мышл> Знаешь, что мы делаем? Ставим какую-то, простой. например, можно поставить лист подорожника, mm. самое помытый. Презуменно. На рану сверху. Это как дезинфекция, да? Да, это как дезинфекция, и делается для того, чтобы тряпка не, при, то самое, не прилипла к ране. До самой раны. Чтобы... Да, Презуменно. мы накладываем тугую повязочку на саму рану. Угу. То есть красиво. То есть зажимаем потугише. Да, зажимаем. И если это бинт, то мы накладываем его столько слоев, чтобы кровь не просачивалась сквозь бинт. Ага. Если вы наложили один раз и бин покраснел, разматываете и берете следующий и наматываете еще раз. Либо чтобы не было выдно тут крови да. сверху. Да. Если да. же у вас артериальная, это когда кровь алого цвета, Само, и она фонтанчиком брыжит, угу. это куда неприятней. Само. Можно сделать передавливающий э, валик поставить на руку. У. То есть вот у вас, например, здесь, опять же. Только уже артериальное. Мы ставим сюда валик, поджимаем руку максимально угу. и фиксируем ее той же банданой, угу. затягиваем. Заразумило. Затягиваем. Чтобы Это потом. один из способов. Либо накладываем тугую повязку выше раны. Для того, чтобы наложить тугую повязку под нее, нужно сделать Смягчающую, э, смягчающую повязочку. У нас, мы помним, что порез у нас угу. ниже локтя, так. накладываем выше тугую повя, э, повязочку, самую смягчающую, потом берем тот же шнурочек, который вдруг завалялся в кармане, угу. пакетиком это уже не сделаешь, только шнурочком, завязываем узелочек сверху, потом вставляем палочку угу. и максимально закручиваем тугую повязку для того чтобы остановить кровь потом когда мы затянули эту палочку мы фиксируем еще одним шнурочком угу. либо потерпевший придерживает ее значит но не рекомендую это делать потому что вы должны зафиксировать время когда вы сделали тугую повязку и приблизительно через час отпустить для того чтобы пустить еще кровь, сама и потом затянуть еще раз. Mm -hmm. Сама. Желательно это делать каждый час, чтобы не было отмирания тканей. Да. Так? Чтобы не было отмирания тканей. Но лучше, чтобы это делал человек, который имеет какие-то медицинские познания и mm -hmm. практику, либо напрактиковаться самим под присмотром врачей. Да, yeah, было. Наш сьогоднішній челендж про те, як спасти Васілія. Уяви, що це твій друг, і у нього кровотеча звідси, кров темна, густа і ллється пульсуючим струменем. А якщо у нього кровотеча, наприклад, отут? кров світла і бризкає фонтаном. Як вона називається? І як її зупинити? Васілія спасай і футболку вигравай.